В лесу, вдалеке от цивилизации, жила одна старушка. Ее имя было Эльза. Она потеряла мужа много лет назад и с тех пор жила в полном одиночестве. Домик, в котором она жила, был старым и скромным, но в нем царила теплая и дружелюбная атмосфера. Старушка любила гулять по летнему лесу и с удовольствием собирала грибы и ягоды в местном лесу. Хоть она и была одна, но она никогда не чувствовала одиночества. Недалеко от леса, где жила старушка, находилась маленькая деревня, в которой находилось несколько домов, туда старушка ходила в магазин за покупками. Однажды, когда Эльза вышла на прогулку по лесу, она услышала слабый плач. Она последовала за звуком и обнаружила маленького волчонка, он явно заблудился и ему требовалась помощь, его лапка кровоточила. Волчонок был худой и изможденный, и его глаза были полны страха. Без колебаний Эльза решила приютить его и дать ему новый дом. Она назвала его Чарли и заботилась о нем, как о собственном ребенке. Эльза кормила его, ласкала и учила правилам жизни в лесу. Чарли рос и превращался в могучего волка. Он всегда был рядом с Эльзой, охранял ее и дарил ей свою преданность и любовь. В тот же момент, когда Чарли стал достаточно велик, чтобы защищать старушку, в лесу произошло неприятное событие. Группа сбежавших зеков, ищущих убежище, узнала о домике старушки и решила ограбить ее. Они надеялись на легкий заработок, предполагая, что беззащитная и одинокая старушка будет легкой добычей. Однако те, кто злобно планировал навредить Эльзе и ограбить ее, не знали о Чарли. Когда они приблизились к дому, Чарли почувствовал опасность и моментально встал на защиту своей хозяйки. Зеки ворвались в дом, надеясь увидеть только беззащитную старушку, но вместо этого им встретился грозный и мощный волк. Напуганные, они попытались отползти, но Чарли был быстрее и атаковал их. С грозным рыком и зубами они не смогли справиться с его мощью и силой. Старушка, увидев, как Чарли защищает ее, была ошеломлена. Она никогда не ожидала, что маленький волчонок, которого она приютила, вырастет в такого могучего защитника. Она чувствовала себя в безопасности благодаря Чарли. Зеки напуганно бежали через лес, оставляя свои планы ограбления и надеясь на спасение. Они поняли, что старушка не была одинокой и беззащитной, и что Чарли стал опасным противником. После этого инцидента Чарли и Эльза стали еще ближе. Они жили вместе, защищая друг друга и наслаждаясь теплом и любовью, которые они дарили друг другу. Старушка больше не чувствовала себя одинокой, и Чарли нашел дом, где его любят и ценят. Так прошли годы, и их дом стал символом счастья и безопасности. Люди издалека слышали об истории старушки и волка, и они приходили к Эльзе, чтобы услышать эту невероятную историю. Все они уходили, вдохновленные и с уверенностью в том, что на свете всегда найдется место для любви и доброты. Так закончилась история старушки Эльзы и ее волка Чарли. Они жили вместе до самой старости, зная, что их связь непоколебима. Их история стала легендой, продолжающей вдохновлять людей на преодоление трудностей и веру в добро. А что вы думаете по поводу данной истории? Делитесь своим мнением в комментариях, а также подписывайтесь на канал, там вы найдете еще много интересного.